доведи меня до дома. Мы знакомы, да, истомы. Комом в горле застрянут. День был слишком натянутым. Все, включил. Идем мы по лесу, значит, заблудились, значит. Да, тут еще. Не знаем, куда идти, завезли нас. Куда идем вместе, такой большой секрет. Не расскажем мы о нем. Нет. Идем, а какой это километр, не знаете? Они должны быть на 24-м квартале. Идем аж до 24-го квартала, это какой? А хуй его знает, что там где-то... А это только начало половинки первого, да? Ну да, тут того. О, заткнись, это мы тогда, значит, вообще хер знает где. Вообще класс. О, заебись. Запутались. Если бы тетя Таня нормально объяснила, что они там хозяйство, да и все. Сказала, пора хозяйство, блядь. Да вот то, что ты... Минут 30. Мы уже полчаса идем, или час, а вы что? Так, идите. А ты даже Надя. О, Надя, снимай ее алкашку, блин. ты не потеряла. Да ты уже, блин, вчера хряпнула, сегодня хряпнула. Это так Надя с мамой разговаривает, да, Надя? Что не можно. Ага, Она сегодня добрая. пизды получишь. А надо вообще так и с мамой разговаривать, а не как иди сюда! Сейчас пизды получишь, блин, договорите. Мам, Не мамкой. тут Светка есть, давай тебе. Вот сейчас я веточку, наверное, сломаю по голой сраке кому-то, блядь. И Диме тоже. А что мне? Дима, блин, не хамеет, как ты. Я вообще иду и снимаю просто тебя. Ну, А потом он на идет YouTube. молча. Снимай. Нет, ты Дима. Только 45-й квартал, а нам нужен 23-й, да? 24-й. И фиг его знает, куда идти. Дядь Лёнь, здрасте, это Таня Головикина. Дядь Лёнь, скажите, пожалуйста, на каком мы это квартале? Привал. Привал. И шли, да, Надя? Надя, Надя психует всю дорогу. Пакет заставляет нести, да, Надя? Это, блин, в баню. А? Нам нужен аж 23-й квартал, да? А на 53-й, ну ничего осталось идти. А мы на 53-м аж. Уже на Ты, 52-м. наверное, как, блин, от школы, наверное, до конца Боровского. Это до этого, до... До второго квартала. Ну да. Ну, пол, до середины Боровского, от школы до середины Боровского. Да? Ну еще километр на километр нам идти надо. Больше.